наша нежба – это чистое поле, да добрый конь. За обиду не посмотрю и не уважу никого. Старый, дети приехали, больше года их не видели. А он вздумал на кулаки бить. Добрый буде, казак. Оливанский ты кухар! И Резелинский пивовар! Вот пропадает даром казацкая сила! Нет войны! Пусть подвернется басурманин какой. Будет знать, что за вещь казанская сама. Добрый сынку. Чем прибыли? С бедою. Нет у тебя, полковник, больше полка. И хутора твоего нет, и коней твоих нет, и слуг твоих нет тоже. И жены у тебя, Тарас, тоже нет. Все. Мы решили на совете старейшин идти на Польшу!